Канал Теремок ТВ представляет песенки для детей. По лесу ежик шел и грибок нашел. Колючий комочек бежит среди кочек, грибочек несет и песенку поет. Фуф ты, фуф ты, фуф ты, фу, я нашел грибок в лесу. Фуф ты, фуф ты, фуф ты, фу, я домой грибок несу. По лесу ежик шел, яблочко нашел. Колючий комочек бежит среди кочек, яблочко несет и песенку поет. Фуф ты, фуф ты, фуф ты, фу, яблочко нашел в лесу. Фуф ты, фуф ты, фуф ты, фу, яблочко домой несу. По лесу ежик шел, шишечку нашел. Колючий комочек бежит среди кочек, шишечку несет и песенку поет. Фуф ты, фуф ты, фуф ты, фу, шишечку нашел в лесу. Фуф ты, фуф ты, фуф ты, фу, шишечку домой несу. По лесу ежик шел и листок нашел. Колючий комочек бежит среди кочек, листочек несет и песенку поет. Фуф ты, фуф ты, фуф ты, фу, листочек нашел в лесу. Фуф ты, фуф ты, фуф ты, фу, листок домой несу. Едет красная машина, а в машине пассажир. Кто в машине красной едет, ты попробуй подскажи. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Кто же это? Собачка! Едет желтая машина, а в машине пассажир. Кто в машине желтый едет, ты попробуй подскажи. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Кто же это? Ну, конечно, котенок! Едет белая машина, а в машине пассажир. Кто в машине белый едет, ты попробуй подскажи. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Кто там? Енот! Едет черная машина, а в машине пассажир. Кто в машине черный едет, ты попробуй подскажи. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Кто же едет в черной машине? Бегемот! Умница! Едет синяя машина, а в машине пассажир. Кто в машине синий едет, ты попробуй подскажи. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Кто это? Да это же краб! Смотрите, какие у него клешни!
машине пассажир? Кто в зелененькой машине? Ты попробуй подскажи. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Кто же это? Зайчик! Смотри, какие у зайчика длинные ушки! В фиолетовой машине тоже едет пассажир. В фиолетовой машине кто же едет, подскажи. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Кто же это? Обезьянка! Правильно! Вот в коричневой машине тоже едет пассажир. Кто в коричневой машине, ты попробуй подскажи. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Кто же это? Ого! Да это же настоящий лев! Вот и в розовой машине тоже едет пассажир. Кто же в розовой машине, ты попробуй подскажи. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Бип-бип, отгадай, стекла опускай. Интересно, кто же это? Поросенок! Хрю-хрю! Ха-ха-ха-ха! Крылатый самолет, управляет мной пилот. Хвост турбины, два крыла, я летаю как стрела. Мы не птицы, но летаем, все маршруты в небе знаем. Мы летаем высоко, даже выше облаков. Веселый вертолет, вниз и вверх, назад, вперед, вправо-влево я летаю, вид над головой вращаю. Мы не птицы, но летаем, все маршруты в небе знаем. Мы летаем высоко, даже выше облаков. Ракета, звездолет, долгий впереди полет. С космодрома на рассвете я лечу к другой планете. Мы не птицы, но летаем, все маршруты в небе знаем. Мы летаем высоко, даже выше облаков. Большой воздушный шар, а внутри горячий пар, а внизу вместо кабины у меня висит корзина. Мы не птицы, но летаем, все маршруты в небе знаем. Мы летаем высоко, даже выше облаков. Мы не птицы, но летаем, все маршруты в небе знаем. Мы летаем высоко, даже выше облаков.
на канал «Песенки для детей» и пой вместе со мной песенки из любимых мультиков. Выбирай! А чтобы подписаться, нажми на круг с логотипом канала.